Добрый день. Сегодня у нас в гостях журнал Барвинок. Это январский выпуск, 84-й год. Выпуск номер один. Да, здесь и на обложке такая тематика зимняя. Тут я смотрю, такая коллаборация Барвинок с Мурзилкой бегут. Чебурашка. Эдуард Успенский, наверное, волнуется сильно за своих героев. Что такое? Любитель подстаивать авторские права. А, вот это у Доктор В Чем вся компания собралась? Этот выпуск на русском языке. Так. Пионеры. Так, пионеры. Октября-то по стране октябрят. Все ясно. Первая страница октября и пионеры. А вот и первые законы октября. Октября помогает пионерам, комсомольцам и коммунистам, рабочим и крестьянам. Октября следят за чистотой своего тела и одежды. Вот так вот. Видите, не все так плохо с октябрятами. Что-то даже можно у них и перенять. Октябрята любят трудиться. Вот так вот. А мы все их ругаем, ругаем, а они всего лишь следят. За чистотой тела и одежды Встреча с Гайдаром ну, Где-то я слыхал истории Что Гайдар, как его голиков фамилия Что он такой был Редкостный козлина Какой-то он такой был Жестокий человек И ну, вообще, типа, как В общем В общем, такая личность Разносторонняя ну, мы его знали как писателя детского, но... На самом деле там все вроде как оказалось гораздо интереснее. Так. Снеговей. Каникулы. Я и хоккей. Клюшка такая обмотана изолентой. Это так по-модному, кстати, парень. Шапка такая с бубоном, какая-нибудь на финская. Это похоже на вот этот вот исландский свитер. Такой по, по кругу, который с таким вот рисунком. Виктор Кава. А, ну да, вот этот парень вот здесь нарисован. Кстати. Такой модный. Девчонка такая грустит, делает уроки. Такая с задумчивым взглядом. Книжная полка. Рассказ. Какие-то жизненные рассказы. Маленький великан. М -м -м. Это как Хэллоуинская э -э тыква. Гимпичек и Пимпичек. Руслан и Илонка. Такая осенний, осенний такой пейзаж. Школа. Осень. Лето закончилось. Костер дружбы. Город Выжгород, Киевская область. 15 республик, 15 сестер, как в детстве зажгли пионерский костер. Вот так вот. гадкая пташка. Наверное, вот эта гадкая пташка потом получилась. Этот увлекательный, увлекательный мир машин. Твой, твой ровесник. Это что-то уже для таких более старших и для детей. Холод не помеха. Снегу намело. В юга над полями снегу намело, но за тополями видно все село. Прямо от порога санный путь скрипит. Сонная дорога, только лес шумит. Ну, неплохо. А, это полу, а, Микола Томенко. Это, это не тот Микола Томенко, который там вот о, депутат. Ну, точнее, он сейчас не депутат, он в прошлых созывах был такой персонаж. Хотя, может, он был не Микола. Малыш. У меня физрука. Тоже был в 1986 году такой спортивный костюм. Вот. Ну, может, он не такой марки, был, как здесь обрисовано. Не так полоски, но вот такой, помню, синий. Вот так вот. Внешний очень похож. Так, читаю. Наша почта. Вот так вот и все. На буровой. Конкурс юных художников. Зворотчиков. люблю всякие конкурсы. Дети старались, отсылали. Конечно, многие переживали, что ничего вы там не напечатали, не выиграли, но все-таки кому-то слава доставалась. Город Самбар. Это, как понимаю, Самбер вот в районе, по-моему, Львова. Вот такой вот журнальчик. Барвинок. Выпуск на русском. Подписывайтесь на мой канал, будет еще много интересных журналов.